السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир рахманир рахим. Хазур говорит, сегодня 20 февраля, и этот день известен как день пророчества об обетованном реформаторе. Да будет доволен им Аллах. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, попросил у Всевышнего Аллаха знамение, чтобы подтвердить истинность ислама, потому что нападки не мусульман на мусульман достигли своего пика. Он провел в уединении 40 дней в молитвах, и в результате этих молитв Всевышний Аллах сообщил ему о необыкновенном знамении. «Я не буду подробно рассказывать об этом знамении», говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, потому что я уже во многих пятничных проповедях рассказывал об этом. И кроме этого, ежегодно в общине проводятся собрания, посвященные пророчеству об обетованном реформаторе, на которых богословы и другие выступающие ораторы подробно рассказывают об этом. И в общине время от времени также рассказывается об этом. И в этом году тоже, иншаллах, подробно будет рассказано об этом, потому что в эти дни уже проводятся собрания, посвященные этому предсказанию. Сегодня я расскажу о том, что сказал об этом предсказании сам Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах. Невозможно охватить все аспекты этого предсказания, и я представлю вашему вниманию лишь некоторые из них. В 1944 году, рассказывая о предыстории этого предсказания, Хазрат обетованный реформатор, выступая на одном из собраний в Хоши-Арпуре, сказал: «Ровно 58 лет тому назад, сегодня пошел уже 59-й год, 20 февраля 1886 года в этом городе Хоши-Арпуре, в том доме, на который я указываю, и который в то время назывался Тавелла, что означает, что это было нежилое здание, и это был один из многих домов, которыми обладал один богатый человек. И большой редкостью было, когда кто-то там останавливался, или его использовали как склад, или в случае необходимости там содержали домашних животных. Один никому неизвестный человек из Кадьяна
которого даже в Кадияне не все люди знали, посмотрев на противодействие против ислама и против основателя ислама, решил провести в этом доме в уединении 40 дней в молитвах своему Богу. И после 40-дневных молитв Бог даровал ему знамение. И это знамение заключалось в том, что Бог сказал ему: «Я не только буду выполнять те обещания, которые я даровал тебе, но и донесу твое имя до всех уголков земли». Более того, для того, чтобы явить подтверждение этого великолепным образом, я дарую тебе сына, который будет обладать выдающимися качествами, и он сделает так, чтобы ислам распространился до всех уголков земли. Он научит людей глубокому пониманию книги Бога, он будет знамением милосердия и милости, и ему будут дарованы те религиозные и светские знания, которые необходимы для распространения ислама. И также Всевышний Аллах дарует ему долгую жизнь, и его имя станет известно во всех уголках мира. Затем Хазрат Обетованный Реформатор в одном месте изрекает: когда это объявление об этом пророчестве было опубликовано, начали выдвигать непрерывную череду обвинений, и тогда Хазрат Обетованный Мессия мир ему 22 марта 1886 года опубликовал еще одно объявление. Враги выдвинули такое обвинение: как можно доверять такому предсказанию «У меня родится сын»? Разве у людей не рождаются сыновья? Это большая редкость, когда у кого-то нет ни одного сына и рождаются только девочки. Обычно у людей рождаются сыновья, и никогда их рождение не считается каким-то особенным знамением. Так что, если у него родится сын, то как этим будет доказано, что посредством него будут явлены какие-то особенные знамения? В ответ на эти возражения 22 марта он опубликовал объявление, в котором написал: «Это является не только предсказанием, а более того, это является одним из великих небесных знамений, ниспосланных благородным Богом для подтверждения правдивости и величия нашего благородного пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». В том же самом объявлении он написал: «По милости Всевышнего Аллаха и благодеянию Его и благосклонности, и благодаря благословению Хазрата Печати Пророков, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, благородный Бог, услышав мольбу этого смиренного, пообещал даровать такую благословенную душу, чьи явные и скрытые благословения распространятся по всей земле. Дело в том, что даже если бы он просто сообщил весть о рождении у него сына, то эта новость сама по себе была бы предсказанием, потому что в этом мире есть какая-то часть людей, хотя их и мало, у которых вообще не бывает детей. И во-вторых, когда он сделал это объявление, ему уже было больше 50 лет. И в мире есть много тысяч таких людей, у которых после 50 лет вообще не рождаются дети. И кроме этого, бывают и такие люди, у которых рождаются только девочки. И еще есть такие люди, у которых рождаются сыновья, но через какое-то время после рождения они умирают. И в этом случае также имели место все эти сомнения. Не в силах человека заранее сообщить о том, что у него родится сын. И он, обетованный Мессия мир ему, сказал, что даже если мы согласимся с этим возражением, что сообщение вести о рождении сына не может считаться предсказанием, то возникает такой вопрос: неужели я сообщил весть только о рождении у меня сына? Я не сказал только то, что у меня родится сын. Более того, я сказал, что Всевышний Бог, приняв мои мольбы,
пообещал ниспослать такую благословенную душу, чьи явные и скрытые благословения распространяются по всей земле. Это является сутью того предсказания и откровения Всевышнего Аллаха, исполнение которых увидел мир. Я не буду сейчас подробно рассказывать об этом, хотя дальше будет рассказано о том, как распространились благословения Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах, по всему миру. Затем Хазрат Обетованный Реформатор, обратив внимание к тому, что некоторые люди выдвигают обвинение, что он не является обетованным реформатором, и более того утверждают, что обетованный реформатор не может родиться в наше время, и его приход состоится через 300-400 лет, изрекает. Некоторые люди говорят, что обетованный реформатор придет через 300-400 лет среди потомков обетованного Мессии мир ему, и он не может прийти сейчас. Но никто из них не боится Бога, чтобы посмотреть на слова предсказания и поразмышлять над ними. Дальше он говорит, в настоящее время против ислама выдвигается обвинение, что ислам не в силах явить какое-то знамение. В этой связи пандит Лихрам выдвинул обвинение, если ислам является истинной религией, то покажите знамение. Индарман также выдвинул обвинение, если ислам является истинной религией, то покажите знамение. И когда обетованный Мессия мир ему, поклоняясь Всевышнему Аллаху, взывает к Нему с мольбой, «О Бог, яви такое знамение, которое сделает требующих знамения убежденными в истинности ислама, яви такое знамение, которое сделает убежденными в истинности ислама Индармана из Мурадабада и подобных ему людей». В то время, как эти возражающие нам говорят, когда Хазрат Обетованный Мессия мир ему молился Всевышнему Аллаху, то якобы Бог сообщил ему следующую новость. «Через 300 лет мы даруем тебе такого сына, который будет знамением истинности ислама». Разве в мире есть хоть один человек, который может назвать это разумным? Это подобно тому, как какой-то человек, испытывая сильную жажду, подходит к двери какого-то человека и говорит ему: «Я испытываю сильную жажду, напоите меня ради Бога». И в ответ он говорит ему: «Не волнуйтесь, я написал письмо в США, и к концу года оттуда прибудет эссенция, и в следующем году я напою вас щербетом из этой эссенции». Даже самый неразумный человек не может связать это с Богом или Его посланником. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Пандит Лихрам, Мунши Индарман из Мурадабада и индуисты Кадияна говорят, что притязание ислама о том, что его Бог способен показать знамения, является ложным и ни на чем не основанным притязанием. Если в этом притязании есть хоть малейшая правда, то покажите нам знамение. И тогда Хазрат Обетованный Мессия мир ему стал поклоняться Всевышнему Аллаху, взывая к Нему с мольбой: «О Бог, я молю Тебя, яви мне знамение своего милосердия и даруй мне знамение своего могущества и близости». Так что это знамение должно было появиться в такое близкое время, когда эти люди, требующие это знамение, были еще живы. Так и произошло. Когда в 1889 году, согласно пророчествам Всевышнего Аллаха, я родился, эти люди, требовавшие от Хазрата Обетованного Мессии мир ему это знамение, были еще живы. И затем, по мере того, как я рос, эти знамения Всевышнего Аллаха проявлялись все больше и больше. Затем, рассказывая об одном из своих сновидений, о том, как это предсказание об обетованном реформаторе соответствует ему, он изрекает:
Я расскажу о сходствах, имеющихся между моим сновидением и предсказанием Хазрата Обетованного Мессии мир ему. В своем сновидении я видел, что мой язык произносил следующие слова: «Я являюсь обетованным Мессией, подобным ему и его преемником». Произнесение этих слов моим языком поразило меня. Да, внешне это могло показаться поразительным, но еще во сне мое состояние было таким, что я проснулся от страха, что такие слова были произнесены моим языком. А позже некоторые мои друзья обратили мое внимание на то, что в объявлении Хазрата Обетованного Мессии мир ему, опубликованном 20 февраля 1886 года, говорится о том, что обетованный реформатор будет обладать душой Иисуса мир ему. И хотя в тот день я читал это объявление, но в то время, когда я произносил пятничную проповедь, эти слова не пришли мне на ум. По всей видимости, на следующий день Молви Саид Сарвар Шах Сахиб обратил мое внимание к тому, что в объявлении Хазрата Обетованного Мессии мир ему написано следующее: «Он придет в мир с благословения своей души, подобной душе Иисуса, и Духа истины, и Он исцелит многих страждущих». То есть, в этом предсказании тоже используется слово «Мессия», а во-вторых, я видел в сновидении, что я сделал так, что идолы были сломаны. На это также указывается во второй части предсказания Хазрата Обетованного Мессии мир ему в словах: «Из благословения Духа истины Он исцелит многих страждущих». Дух Единобожия и называется Духом истины, и факт состоит в том, что самым главным является сущность Всевышнего Бога, а все остальное является ее отражением и тенями. Так что Дух истины означает Дух Единобожия. И о нем было сказано, что с его благословения будут исцелены многие страждущие. Третье, что я видел в своем сновидении, это то, что я бегу. И таким образом, в пятничной проповеди я рассказал, что в сновидении я не только иду, а бегу, и расстояние сокращается для меня. В предсказании об обетованном сыне тоже есть слова о том, что он очень быстро вырастет. Также в своем сновидении я видел, что я поехал в некоторые зарубежные страны, где я еще не закончил свои дела, но тем не менее я намеревался поехать еще дальше. Я словно сказал: «О, слуга, принимающего благодарность, теперь я поеду дальше. И когда я вернусь из этого путешествия, я увижу, восстановил ли ты единобожие и покончил ли с многобожием, и установил ли ты ислам и учение обетованного Мессии в сердцах людей». В словах, которые Всевышний Аллах ниспослал Хазрату Обетованному Мессии мир ему, тоже указывается на это. В них написано: «Он станет известен во всех уголках земли». Эти слова тоже указывают на его далекие путешествия и указывают на то, что он будет ездить все дальше и дальше. Затем в предсказании говорится, что он будет наполнен очевидными и скрытыми знаниями. И на это же указывается в моем сновидении. В сновидении я громко сказал: «Я являюсь тем, кто, находясь еще в лоне матери, был напоен молоком знания ислама, знания арабского языка и философии этого языка». Затем в предсказании было написано: «И посредством него будет явлено проявление Божьего величия». И объяснение этого тоже есть в моем сновидении. Как я уже сказал, в сновидении я утратил власть над своим языком, и моим языком начал вещать Всевышний Бог. И затем прибыл благородный посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и он начал вещать моим языком. Затем прибыл Хазрат Обетованный Мессия мир ему, и он начал вещать моим языком. Это было поразительным проявлением величия Аллаха, о котором говорится и в пророчестве. И это является еще одним сходством между ними, между пророчеством и моим сновидением. И затем в предсказании написано:
Он будет господином величия, блеска и богатства. И в сновидении я тоже видел народ, одного человека, из которого я назначил лидером. И подобно тому, как могущественный правитель говорит подчиняющему себе, я говорю ему: «О, слуга, принимающего благодарность, ты будешь ответственным передо мной за то, чтобы твоя страна уверовала в единобожие и оставила многобожие, и за то, чтобы она последовала учению благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и никогда не забывала слова обетованного Мессии мир ему». Эти слова могли быть только словами господина блеска и величия, которые в сновидении были произнесены моим языком. И в том, что говорится в предсказании «мы внушим в него свой дух», есть указание на то, что ему будет ниспослано Божье Слово. И в сновидении тоже об этом говорится. И таким образом, находясь во сне под влиянием Бога, это говорю не я, а напротив, эти слова произносятся моим языком в качестве откровения от Всевышнего Бога. В этой части предсказания указывается на исполнение слов «мы внушим в него свой дух». Затем, эта часть сновидения тоже подтверждает слова предсказания. В сновидении я думаю, что каждый шаг, который я совершаю в соответствии с каким-то прежним откровением. Теперь я думаю, что отныне каждое путешествие, которое я буду совершать в соответствии с каким-то прежним откровением. На это указывается в пророчестве об обетованном реформаторе. И в нем сообщено, что моя жизнь является воплощением этого пророчества. И все это будет происходить под влиянием Аллаха. И теперь я думаю, что в отсутствии ясности в прежнем предсказании относительно того, о ком оно, содержалась та мудрость, чтобы в сновидении не было никакого вмешательства того знания моего ума, которым я обладал в связи с предсказанием. Такого рода действия всегда предпринимаются Всевышним Аллахом в связи со сновидением и откровением, и это является одним из секретов в числе небесных секретов. Это есть сходство между моим сновидением и пророчеством Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Хазрат Обетованный Реформатор, выступая на Шуре в 1936 году, когда еще в большом количестве были живы сподвижники Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и их последователи, изрекает: это было за 8 лет до того, как он объявил, что он является обетованным реформатором, согласно пророчеству Обетованного Мессии мир ему. В это время в нашей общине стоит вопрос не только о халифате, но стоят еще два вопроса. Первый вопрос о близости времени прихода пророка, и второй вопрос об обещанном халифе. И то, и другое, то есть возможность жить в их время, не может быть доступна последователям каждого халифа. В одной из своих пятничных проповедей я уже коротко упомянул об этом. Эти вещи не могут быть доступны тем, кто будет давать обет верности через 200 лет. Не только обыкновенные люди, но и более того, халифы тоже будут нуждаться в том, чтобы получать наставления от наших слов, наших дел и наших указаний. Хазур поясняет, это он сказал тем сподвижникам Хазрата Обетованного Мессии мир ему, которые еще были живы в то время. Обетованный реформатор продолжает: и хотя они будут халифами, но они скажут: Зайд во время такого-то и такого-то халифа сказал то-то и то-то, и мы тоже должны следовать этому. Этот вопрос не является только вопросом халифата или системы общины, более того, этот вопрос является вопросом религии. Затем это не является только вопросом халифата, более того, это является вопросом об обетованном халифате. Это является вопросом халифата, который был установлен согласно откровению. Один халифат бывает такого вида, когда Бог делает так, что люди выбирают халифа, и затем он принимает его. Но этот халифат не такого вида. Это означает, что я не являюсь халифом только потому, что на следующий день после смерти Хазрата первого халифа Обетованного Мессии,
да будет доволен им Аллах, собрались члены общины и согласились на мой халифат. Более того, я являюсь халифом также и потому, что еще до халифата первого халифа, Хазрат обетованный Мессия мир ему, получив откровение от Всевышнего Бога, сообщил, что я буду халифом. Так что я являюсь не просто халифом, а обетованным халифом. Хотя я не являюсь пророком, но мой голос является голосом Всевышнего Бога, потому что Всевышний Бог передал весть об этом через Хазрата обетованного Мессии мир ему. То есть статус этого халифата находится где-то между пророчеством и обычным халифатом. И это не та возможность, которую община могла бы упустить и затем преуспеть в глазах Всевышнего Бога. Так же, как пророки не приходят каждый день, так же и обетованный халиф не приходит каждый день. Также не бывает доступным каждый день говорить, это нам сказал пророк Всевышнего Аллаха 25-30 лет назад. Чувство духовности, возникающее в сердце человека, позволяет ему говорить, что 30 лет назад пророк Всевышнего Бога сказал то-то и то-то, но тот, кто скажет о его словах через 200 лет, не может подтвердить это, а тот, кто скажет это через 20 или 30 лет, может подтвердить это. В связи с этим он сказал, халифы будущего времени будут извлекать уроки из слов людей этого времени. Затем, когда люди начали говорить ему, если вы являетесь обетованным реформатором, то почему вы не объявляете об этом? Хазур поясняет, он объявил об этом только в 1944 году. В этой связи он сказал, люди старались, чтобы я объявил о притязании на то, что я являюсь обетованным реформатором. Но я не считал это необходимым. Противники говорят, что ваши последователи называют вас обетованным реформатором. Но почему вы сами не претендуете на это? Но я говорю, что нет никакой необходимости в объявлении о притязании на это. Если я являюсь обетованным реформатором, то это нисколько не изменит мое положение. В то время, как у меня есть такое вероучение, что нет никакой необходимости в притязании, которое не связано с пророком, и обновитель религии тоже не является пророком. В этом случае какая необходимость в моем притязании? Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в свое время сделал предсказание о железнодорожном транспорте. И разве это обязательно, чтобы железнодорожный транспорт сделал объявление о притязании на это? Существует предсказание о Даджале. Разве это обязательно, чтобы Даджал претендовал на это? Да, предсказание о пророке нуждается в притязании, а все другие, даже если они узнали, что предсказание исполнилось в их сущности, то вне объявления об этом нет ничего плохого. Сколько муджадидов, обновителей религии, из того списка муджадидов, который был представлен обетованному Мессии мир ему, и который затем был опубликован, сделали притязание. Я сам лично слышал, когда обетованный Мессия мир ему сказал, «Мне кажется, что Аурангзеб Аламгир тоже был муджадидом своего времени, но разве он притязал на это?» Также Умар бин Абдуль-Азиз тоже назван муджадидом, но разве он притязал на это? Так что притязание не является обязательным ни для кого, кроме пророков. Притязание является обязательным только относительно предсказания о пророках. А что касается тех, кто не является пророком, надо посмотреть на его дела. Если его дела исполняются, то тогда нет никакой необходимости в его притязании. В этом случае, даже если он отрицает, что предсказание относится к нему, то мы все равно скажем, что это он и является тем, о ком это предсказание. Если бы Умар бин Абдуль-Азим отвергал, что он является муджадидом своего времени, то мы все равно могли сказать, что он является муджадидом своего времени, потому что для муджадида нет никакой необходимости в притязаний. Притязания являются обязательными только для тех муджадидов, которые являются также и пророками. Но того человека,
который не является пророком, но который восстановил ислам после его упадка и ответил на нападки врагов, мы можем назвать муджадидом, даже если ему неизвестно об этом. В чем заключается обязанность муджадида? Восстановить доброе имя ислама и честь ислама и защитить ислам от нападок врагов. Такой человек и является муджадидом. Да, пророком может быть назван только тот муджадид, который сделал притязание об этом. Как, например, сделал Хазрат обетованный Мессия мир ему. Так что с моей стороны нет никакой необходимости притязаний на то, что я являюсь обетованным реформатором. И нет никакой необходимости беспокоиться в связи с тем, что говорят об этом противники. И в этом нет никакого оскорбления. Основная честь даруется человеку Всевышним Богом, даже если он в глазах людей является презренным. Если человек будет следовать по пути Всевышнего Бога, то в его глазах он обязательно будет уважаемым. А если какой-то человек лжет и доказывает свое неверное притязание и одерживает верх над людьми посредством своей хитрости, в глазах Всевышнего Бога он не может обрести честь. А тот, кто не обрел честь в глазах Всевышнего Бога, сколько бы он ни считался окажущимся уважаемым в глазах людей, он, несомненно, потерял, а не обрел. И в конце концов, в один из дней он будет унижен. Затем, когда в 1944 году Хазрат обетованный реформатор объявил о своем притязании, он сказал: «Друзья из нашей общины неоднократно показывали мне это пророчество и другие, похожие на него пророчества, чтобы я объявил себя тем, кому оно относится. Но я всегда говорил им, что предсказание само укажет на того, кому оно относится. Если это пророчество обо мне, то время само будет свидетельствовать о том, что я являюсь тем, кому относится это пророчество. И если оно не обо мне, то время будет свидетельствовать против меня. И в обоих случаях мне нет никакой необходимости говорить об этом. Если это пророчество не обо мне, то для чего мне становиться грешником, утверждая, что это пророчество обо мне? А если оно обо мне, то в чем необходимость проявлять поспешность в этом? Само время покажет это. Говоря коротко, как было сказано в Откровении, они спрашивают: он является тем, кто должен прийти, или нам ждать кого-то другого? Мир уже много раз задавал этот вопрос, и прошло уже много времени, как люди задают этот вопрос. Поэтому относительно долгого периода времени в откровениях обетованного Мессии мир ему содержится такая же весть, как, например, то, что сказали братья Хазрата Юсуфа относительно Хазрата Якуба. «Не перестанешь ты вспоминать Юсуфа до тех пор, пока не станешь ты обессилевшим или не станешь из числа погибающих». Те же самые слова были в откровении, полученном Хазратом обетованным Мессией мир ему: «Я чувствую запах Юсуфа». Это позволяет нам понять, что согласно решению Всевышнего Бога, это будет явлено по прошествии долгого периода времени. Я все еще твердо убежден в том, что если бы мне не было дано знание относительно этих предсказаний до времени, близкому к моей смерти, или даже перед самой смертью о том, что эти предсказания относятся ко мне, а сами события показали бы, что эти пророчества исполнились в мое время и посредством меня, и поэтому я являюсь тем, кому они относятся, то в этом не было бы ничего плохого. И иметь какое-то откровение или видение в качестве поддержки является дополнительным делом, если Всевышний Бог, согласно своему решению, проявил для меня это, и Он даровал мне знание от себя о том, что пророчество, относящееся к обетованному реформатору, обо мне. И сегодня я впервые попросил, чтобы мне привезли все эти пророчества, и я прочитал их с намерением понять суть этих пророчеств, и чтобы увидеть, что разъяснил в них Всевышний Аллах. Поскольку друзья из нашей общины связывали эти пророчества со мной, поэтому я сторонился того, чтобы внимательно прочитать эти пророчества. И я опасался, чтобы у меня не появились какие-то неправильные мысли об этом. Но сегодня я прочитал все эти пророчества, и теперь, прочитав все эти пророчества по милости Всевышнего Бога, я с твердым убеждением могу сказать, что Всевышний Бог исполнил это пророчество в моем лице. Было время, когда Он не видел никакой необходимости делать какое-то объявление об этом.
Но затем наступило такое время, когда сам Всевышний Аллах четко и ясно открыл ему, что он не является обетованным реформатором, и поэтому он тоже должен объявить об этом. И тогда он бросил открытый вызов своим противникам и тем, кто не уверовали в него, и изрек: «Клянясь Богом, я объявляю, что я являюсь тем, о ком говорится в пророчестве об обетованном реформаторе. И Всевышний Аллах сделал меня тем, в чьем лице исполнились те предсказания, которые сделал Хазрат, обетованный Мессия мир ему, о грядущем обетованном. Тот человек, который думает, что я ложно измыслил это, или я лгу, пусть придет и вступит со мной в молитвенное состязание, мубахалу, или поклянется Всевышним Аллахом, что Бог ему сообщил о том, что я лгу, и в том случае, если он лжет, он готов понести за это наказание. И тогда сам Всевышний Аллах посредством своих небесных знамений вынесет решение о том, кто является лжецом и кто правдив. Теперь я расскажу о некоторых частях пророчеств об обетованном реформаторе. В одной из его частей говорится, что он будет наполнен явными знаниями. Вообще-то в пророчестве говорится, что он будет наполнен и явными, и скрытыми знаниями. Но в одном месте Хазрат обетованный реформатор, разъясняя то, что является явными знаниями, изрекает: это пророчество означает, что он не будет изучать явные знания, более того, он будет научен этим знаниям Всевышним Богом. Здесь надо помнить одну вещь, что в этом пророчестве не говорится, что он будет обладать явными знаниями, полученными в результате обучения. Более того, в предсказании говорится, что он будет наполнен явными знаниями. Это означает, что он будет научен Всевышним Аллахом религиозным знанием и знанием Корана. И сам Бог будет его учителем. И в том, как проходило мое обучение, само по себе показывает, что в моем обучении решающей роли не сыграл никакой человек. Некоторые из моих учителей уже умерли, а некоторые еще живы. Самое большое благодеяние в том, что касается обучения, мне оказал первый халиф Хазрата обетованного Мессии. Затем он изрекает: Всевышний Аллах даровал мне знание священного Корана посредством ангелов, и Он создал во мне такую способность, подобно тому, как когда-то кому-то дается ключ от сокровищницы. Таким же образом, мне дано знание священного Корана. Нет ни одного богослова в мире, который пришел бы состязаться со мной в этом, и которому я не смог бы доказать превосходство священного Корана. Хазур поясняет, это он сказал в своей лекции в Лахоре. Обетованный реформатор продолжает. Лахор — это город, в котором есть университет, много колледжей, и в нем живут большие специалисты в различных областях знаний. Я всем им говорю, пусть приходит состязаться со мной любой специалист в любой области знания. Пусть придет любой профессор этого мира или любой ученый этого мира, и пусть он попробует совершить нападки на священный Коран, и я дам ему такой ответ, что мир признает, что его обвинением дан достойный ответ. И я претендую на то, что я буду отвечать ему посредством книги Бога и посредством аятов священного Корана, и я дам достойный ответ на все его возражения. Однажды он написал статью под названием «Весть Ахмадията», в которой он дал разъяснение вопросов о том, что такое Ахмадият. В этой статье в одном месте он изрекает: «Сам, пишущий эти строки, научился многим знаниям у ангелов. Однажды один ангел научил меня толкованию суры Аль-Фатиха, и начиная с того времени и до сегодняшнего дня для меня раскрылось так много знаний суры Аль-Фатиха, что им нет предела. Я претендую на то, что в ответ на то, что может извлечь из всех своих книг и показать мне любой человек, последователь любой религии и любой нации из любой области духовно-религиозного знания, по милости Всевышнего Аллаха, я могу показать ему только из суры Аль-Фатиха. Уже давно я бросаю этот вызов в мире, но никто до сегодняшнего дня не принял моего вызова. Сура Аль-Фатиха проливает свет на такие темы, как доказательство существования Всевышнего Бога, подтверждение единобожия,
потребность в посланничестве и в пророчестве, знамение совершенного шариата, закона Божьего, и потребность в нем для рода человеческого, мольба, предопределение, воскресение, рай, ад. На все эти темы сура Аль-Фатиха проливает такой свет, какой не проливает прочтение сотни страниц других книг. А затем он изрекает: «После того, как на меня была возложена обязанность халифа, Всевышний Аллах раскрыл мне настолько много знаний Корана, что теперь вся мусульманская умма для получения знаний вынуждена прочитать мои книги и извлечь из них пользу. Нет ни одной темы ислама, которую Аллах не раскрыл бы посредством меня во всех ее подробностях. Тема пророчества, тема неверия, тема халифата, тема предопределения, раскрытие очень важных вопросов Корана, экономическая структура ислама, ислам и политика, общественная жизнь в исламе. Всем этим темам не было посвящено подробное описание ни одного сочинения за последние 1300 лет. Всевышний Аллах даровал мне способность этого служения религии. Всевышний Аллах посредством меня раскрыл глубокое понимание Корана, связанное с этими темами. И моим толкованием Корана подражают и друзья, и враги. Пусть они сотни тысяч раз ругают меня, но любому человеку, который захочет распространять учение ислама по всему миру, придется извлечь пользу из моих писаний. То есть ему обязательно придется обращаться ко мне за помощью. Ему никогда не удастся избежать моего благодеяния, будь ли он пегами или будь он мусульманин из Египта. Когда бы их потомки не вознамерились служить религии, они будут вынуждены прочитать мои книги и извлечь из них пользу. Более того, я могу сказать безо всякой гордости, что больше всех материалов об этих темах уже собраны у меня и продолжают собираться. Так что бы ни говорили обо мне, сколько бы ни ругали меня грязными словами, но сколько бы знаний Корана они не приобрели, это будет сделано посредством меня. И мир будет вынужден сказать им: «О, непонимающий, все, что есть у вас, в вашем поле, все вы взяли у него». И после этого, как вы можете противостоять ему? А затем, в одной из своих пятничных проповедей, он рассказал о том, что один из его учителей не ходил на уроки других своих учеников, но посещал его уроки, потому что он находил там для себя какие-то тонкие вещи. А затем в одном месте он пишет: в 1907 году я впервые выступал публично, это было время джалсы, и на ней присутствовал первый халиф обетованного Мессии. Я прочитал 2 раздел суры Лукман и затем дал ее толкование. Поскольку я никогда до этого не читал лекции публично, и в то время мне было только 18 лет, кроме этого, там присутствовал Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, и также несколько членов Садр Анджуман Ахмадия и других членов общины. Поэтому у меня потемнело в глазах, и я не видел никого сидящего передо мной. Мое выступление продолжалось от 30 до 45 минут. И когда я закончил свой доклад, я сел. И я помню, что Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, встал и сказал: «Мия, я поздравляю тебя, твой доклад был очень высокого уровня. И я говорю это не для того, чтобы порадовать тебя. Я уверяю тебя, что много читаю, и я прочитал многие толкования Корана. Но сегодня в твоем выступлении я услышал такие толкования значений Корана, которых нет в прежних тафсирах, более того, я узнал о них впервые». Это является милостью Всевышнего Аллаха, потому что факт состоит в том, что в то время я еще не прочитал много книг, и я совсем недавно начал размышлять над священным Кораном. Тем не менее, Всевышний Аллах сделал так, что моим языком были произнесены такие глубокие знания Корана, которые раньше не были разъяснены никем. Я уже рассказал о том, что он был наполнен явными знаниями, а теперь я немного расскажу о том, что он был наполнен скрытыми знаниями. В этой связи он изрекает: «Скрытые знания означают те особые знания, которые имеют особую связь со Всевышним Богом. Например, знание о невидимом, которое он раскрывает для тех своих слуг, которым он поручает какое-то особое служение в этом мире.
для того, чтобы их связь со Всевышним Богом была бы доказана, и посредством них была бы обновлена вера людей. Так что в этой связи Всевышний Аллах тоже оказал мне особую поддержку. И Он ниспослал мне сотни откровений и показал сотни сновидений, которые содержали в себе знание о невидимом. А затем Он изрекает: «Еще при жизни Хазрата Обетованного Мессии мир ему, когда у меня в уме не могло даже возникнуть вопроса о халифате, мне было явлено следующее откровение. Воистину те, которые последовали за тобой, выше тех, которые не уверовали до дня воскресения». Я рассказал об этом откровении Хазрату Обетованному Мессии мир ему, и он записал его у себя. В Священном Коране есть аят, в котором об Иисусе мир ему говорится следующими словами: «Делающий тех, которые последовали за тобой, выше тех, которые не уверовали до дня воскресения». Но то, что я получил в откровении, было следующим: «Воистину те, которые последовали за тобой, выше тех, которые не уверовали до дня воскресения». Здесь об этом говорится с еще большей настойчивостью. То есть Бог словно говорит: «Я клянусь своей сущностью, что я непременно сделаю твоих последователей выше тех, которые отвергали тебя до дня воскресения». Хазур поясняет, как я уже упомянул, он рассказал об этом откровении Хазрату Обетованному Мессии мир ему, и он записал его у себя. Я уже читаю это откровение своим друзьям, и посмотрите, какими различными способами противодействовали мне. Но Всевышний Аллах даровал мне победу. Люди, которые не дали мне обета верности, еще во время Хазрата первого халифа Обетованного Мессии начали говорить: «Это всего лишь ребенок, из-за которого пытаются разрушить общину». Но их пропаганда, оказалось, не возымела никакого действия. Я в это время был еще настолько далек от этих вещей, что однажды утром до молитвы ходил по комнате Хазрат Амаджан, и я слышал, что из мечети раздаются громкие голоса ссорящихся людей. И один из голосов, который я слышал, был голосом шейха Рахматулла Сахиба. Я слышал, что он с большим пылом говорил: «Нам следует принять богобоязненность, надо создать в своем сердце страх Божий, но возвышение ребенка разрушает общину, и из-за этого начинается вся эта смута». Это очень сильно удивило меня, и я не понимал, кто этот ребенок, о котором они говорят эти слова. И когда мы вышли из мечети, вероятно, у шейха Якуба Али Сахиба, я спросил, из-за чего сегодня в мечети был такой шум, и что имел в виду шейх Рахматулла Сахиб, когда он говорил, что из-за ребенка создается смута. Кто этот ребенок, о котором говорил шейх Сахиб? Он с улыбкой ответил: «Этим ребенком являетесь вы. Кто еще может быть им?» Мой случай похож на тот случай, когда однажды слепой и зрячий сели разделить трапезу. Слепой подумал: «Я не вижу, а он все видит, и, конечно, он съест больше, чем я». И с этой мыслью он начал есть очень быстро. Затем он подумал, что он уже видел мои действия, и он, конечно, тоже начал есть быстрее. Что я теперь должен делать? И он начал есть двумя руками. Затем он подумал, он увидел эти мои действия и, конечно, тоже начал есть двумя руками. Как я могу съесть еще больше пищи? С такой мыслью он начал есть одной рукой, а другой рукой начал класть в рис в полу своей рубахи. Затем он подумал, он видел эти мои действия, и, конечно, он тоже начал так делать. И тогда он поднял блюдо с рисом и сказал: «Осталась только моя часть, ты свою уже съел». Тогда как положение второго бедного было таким, что он не смог съесть ни одного кусочка пищи, он только смеялся и удивлялся тому, что делает слепой. Вот таково мое и их положение. Они тоже, подобно этому слепому, все время думают, что сейчас я делаю то-то и то-то, и теперь я стараюсь настроить общину против них, в то время как я ничего не знал о том, что они предпринимают против меня. А я ничего не делал, кроме упования на Всевышнего Бога, и я был настолько неосведомлен, что думал, что они говорят о каком-то ребенке. Но несмотря на то, что эти люди обладали большим влиянием на людей,
и община находилась под их особым влиянием, Всевышний Аллах сделал их пропаганду совершенно бесполезной, а мне Он даровал победу и успех. Затем, в связи со словами откровения «И из 3 Он сделал 4», Он изрекает: «Неправильным является утверждение, что ко мне не относится знамение из 3 Он сделает 4, в то время как я, по милости Всевышнего Аллаха, делающий из 3 4 разными путями». Во-первых, таким образом, что до меня родились Мирза Султан Ахмад Сахиб, Мирза Фазл Ахмад Сахиб, первый Башир, и 4-м, сыном обетованного Мессии мир ему, был я. А во-вторых, после меня у Хазрата обетованного Мессии мир ему родилось еще 3 сыновей. И таким образом, я сделал из 3 4. То есть после меня родились Мирза Мубарак Ахмад Сахиб, Мирза Шариф Ахмад и Мирза Башир Ахмад. Я и был первым из этих 4 сыновей Хазрата обетованного Мессии мир ему. И в-третьих, я также подтвердил это следующим образом: из оставшихся живыми детей Хазрата обетованного Мессии мир ему было только 3 брата, то есть я, Мирза Башир Ахмад Сахиб и Мирза Шариф Ахмад Сахиб. Из-за уверования в него мы стали причисленными к его духовным сыновьям, тогда как Мирза Султан Ахмад Сахиб не был причислен к его духовным потомкам. Ему было оказано особое доверие, но несмотря на это особое доверие, он не принял Ахмадият при жизни Хазрата обетованного Мессии мир ему, но из-за одного сновидения Хазрата обетованного Мессии мир ему показалось, что Всевышний Аллах предопределил для него наставление, но он не вошел в лоно Ахмадията при жизни Хазрата обетованного Мессии мир ему и при первом халифе обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Но когда наступило мое время, время его халифата, Всевышний Аллах сделал так, что посредством меня он вошел в Ахмадият, и таким образом Всевышний Аллах даровал способность этому сыну Хазрата обетованного Мессии мир ему принести обет верности. И это при том, что он был моим старшим братом, а старшему брату бывает очень трудно принести обет верности младшему брату. И он сам рассказал после своего баята, что он подумал: почему я не принес обет верности при жизни Хазрата обетованного Мессии мир ему или при жизни первого халифа, которым я больше доверял, и как мне теперь дать обет верности своему младшему брату? Но в конце концов я пришел к выводу, что мне придется испить эту чашу, и таким образом он принес мне обет верности. И таким образом Всевышний Аллах сделал меня делающим из 3 4, потому что до этого нас было 3 братьев, духовных потомков Хазрата обетованного Мессии мир ему, и теперь нас стало 4. Затем я являюсь делающим из 3 4 в связи с тем, что я родился на 4-й год после получения обетованным Мессией мир ему откровения об обетованном реформаторе. Хазрат обетованный Мессия мир ему сделал предсказание об обетованном реформаторе в 1886 году, и я родился в 1889 году. И 1886 – это 1-й год, 1887 – 2-й, 1888 – 3-й, и 1889 – 4-й. То есть в предсказании, делающей из 3 4, содержится весть о том, что я буду рожден на 4-м году после предсказания, и так и произошло. И в соответствии с этим я родился. В другом месте он изрекает: 5-я весть в этом предсказании была сообщена следующими словами: «Его нисхождение будет благословенным, и посредством него будет явлено проявление Божьего величия». Эта весть исполнилась еще в мое время. Как только на меня была возложена обязанность халифа, началась Первая мировая война, а сейчас началась Вторая мировая война. Посредством этого проявляется величие Всевышнего Аллаха. Может быть, что какой-то человек скажет, что сейчас сотни тысяч и даже миллионы людей являются живыми, и если ты предлагаешь рассматривать войны как подтверждение истинности предсказания о тебе, то точно так же каждый живой человек может предложить считать эти войны знамениями его правдивости. Моим ответом на это является следующее. Если этим сотням тысяч и даже миллионам людей, которые в это время живы, Богом была сообщена весть об этих войнах, тогда эти войны могут быть знамением истинности
для каждого из этих живых людей. А если им Богом не была сообщена весть об этих войнах, тогда для того, кому было сообщено об этих войнах, это является проявлением Божьего величия. В то время, когда я стал халифом, в нашей казне было только несколько песо, и у нас был долг 18 тысяч рупий. И когда я в начале своего халифата написал первый свой буклет «Кто может воспрепятствовать делу Бога?», у меня не было денег для его публикации. В это время у нашего дедушки были деньги, собранные в качестве пожертвований на строительство мечети. И он дал мне из них 200 рупий для того, чтобы опубликовать этот буклет, и сказал: «Когда в казне общины появятся деньги, тогда вы вернете их мне». То есть я взял у него эти деньги в долг для того, чтобы опубликовать свой буклет. Но в то время все ответственные люди общины были моими противниками. Когда лидеры общины были моими врагами, когда казна общины была пуста, в ней оставалось только 14 песо. Когда организация общины была должна 18 тысяч рупий, когда большинство членов комитета управления и секретарь комитета управления были моими противниками, и когда директор медресе был моим противником, словами моего объявления, которые я опубликовал по воле Всевышнего Бога, были следующими: «Бог желает, чтобы община объединилась под моим руководством, и никто не может воспрепятствовать осуществлению намерению Бога. Неужели они не видят, что для них открыт только один путь? Либо они, дав мне обет верности, прекратят создавать разногласия в общине, либо, следуя своим страстям, они выкорчуют тот сад, который чистые люди напоили своими слезами и кровью. То, что произошло, уже произошло, но теперь нет никакого сомнения в том, что единство общины может быть сохранено только одним путем, только принесением обета верности тому человеку, которого Всевышний Аллах назначил халифом. В ином случае, каждый, кто будет препятствовать этому, станет причиной разногласий в общине. Даже если весь мир уверует в меня, то мой халифат не может быть больше, чем это угодно Аллаху. А если, не дай Бог, все оставят меня, то это тоже ничем не изменит моего халифата. Подобно тому, как пророк остается пророком, даже если у него нет ни одного последователя, также и халиф остается халифом, даже если у него нет ни одного последователя. Так что благословенным является тот, кто принимает решение Бога. То бремя, которое Всевышний Бог возложил на меня, является очень большим. Если бы меня не сопровождала Его помощь, то я ничего не мог бы сделать. Но я твердо убежден в Его пречистой сущности и в том, что она обязательно поможет мне. Говоря коротко, были самые разные противодействия, и политические, и религиозные, и внутренние, и внешние. Но Всевышний Аллах даровал мне способность вести общину ко все большему и большему развитию. Было сделано еще одно предсказание, и станет освободителем пленников. И это предсказание Всевышний Аллах исполнил посредством меня. Во-первых, таким образом, что посредством меня Всевышний Аллах дал наставление тем народам, на которые мусульмане вообще не обращали никакого внимания. И они находились в очень унизительном положении. Они жили жизнью, подобной жизни пленников. У них не было никакого образования, их цивилизация находилась на очень низком уровне, и не было никакой возможности для их воспитания. Например, мир оставил заброшенными большие территории Африки. Он использовал ее жителей только для рабского труда. Только что выступал один из представителей Западной Африки. Хазур поясняет, это было выступление во время джалсы, и на этой джалсе выступил представитель Западной Африки, о котором он упоминает. Несколько человек из этой страны имеют образование, но в то же время в этой стране есть много людей, которые даже не носят одежды, и они ходят обнаженными. И тысячи таких людей, по милости Всевышнего Аллаха, посредством Ахмадията вошли в лоно ислама, в то время, когда там получило распространение учение христианства. Даже сегодня в некоторых районах христиане имеют преимущество, но, согласно моему указанию, в эти районы были направлены проповедники, и они обратили в ислам тысячи многобожников. И тысячи людей из христианства они обратили в ислам. И это произвело такое сильное впечатление на христиан, что одна очень большая организация христианских священников, которая находится под протекторатом королевы, и она назначена правительством в качестве организации для проповедования христианства и заботы об этом, они создали комиссию с той целью, чтобы представить отчет о том,
почему прекратилось развитие христианства в Западной Африке. И эта комиссия более 12 раз в своем отчете упомянула слово «Ахмадият». И в нем было написано, что эта община препятствует развитию христианства в Западной Африке. Говоря коротко, в Западной Африке и в Америке, на обоих континентах, многие люди из Эфиопии принимают ислам. Таким образом, Всевышний Аллах, устроив возможность для проповедования этим народам, сделал меня освободителем пленников и дал мне возможность повысить уровень их жизни. Затем он изрекает: освобождение пленных во время событий в Кашмире является сильным доводом в пользу истинности этого предсказания. И у каждого человека, который серьезно будет размышлять об этих событиях, не останется никакого выхода, кроме того, чтобы согласиться с тем, что Всевышний Аллах посредством меня создал обстоятельства для освобождения кашмирцев и нанес поражение их врагам. Это предсказание содержит в себе две большие и очень важные части. Первая часть этого предсказания состоит в том, что Хазрату Обетованному Мессии мир ему была сообщена следующая весть: «Я донесу твое имя до всех уголков мира». Теперь посмотрите, только из-за рождения сына его имя не может дойти до всех уголков мира до тех пор, пока не были совершены такие дела, благодаря которым он стал известен по всему миру. Некоторые люди бывают очень великими писателями, всю свою жизнь занимающиеся писательским трудом, и по этой причине их имя становится известно многим людям. А некоторые люди совершают дурные дела, и их имена становятся известными по этой причине. И иногда людям бывают известны имена крупных воров и грабителей, но как бы то ни было, их известность не достигает всех уголков мира. Да, они становятся известны в какой-то части страны или на какой-то территории, но Хазрат Обетованный Мессия мир ему сообщил весть о том, что Бог сделает так, что его имя достигнет всех уголков мира. Так что это предсказание может называться великим предсказанием только в том случае, если его известность получила широкое распространение. И мы видим, что так и произошло. Через 2,5 месяца после моего рождения он принял у людей первые обеты верности. И таким образом в мире были заложены основы Ахмадийской общины. Я построил миссионерские центры в разных странах мира для распространения ахмадийского ислама. В то время, когда умер Хазрат Обетованный Мессия мир ему, только в Индии и до какой-то степени в Афганистане была установлена община, и кроме этого, ни в каком другом месте не было ахмадийских миссий. Но поскольку Всевышний Бог сообщил в пророчестве, что его имя будет известно во всех уголках земли, Всевышний Бог даровал мне возможность построить миссионерские центры в различных странах мира. И таким образом, в самом начале своего халифата я открыл миссионерские центры на Маврике, на Цейлоне и в Англии, и затем эта цепочка миссионерских центров продолжала расти, и таким образом были открыты миссионерские центры в Иране, России, Ираке, Египте, Сирии, Палестине, Нигерии, Золотом береге, сейчас эта страна называется Гана, в Сьерра-Леоне, Восточной Африке и в Европе. Затем, кроме Англии, в ряде европейских стран, в Испании, в Италии, в Чехословакии, в Венгрии, в Польше, в Югославии, в Албании, в Германии, затем в США, в Аргентине, в Китае, в Японии, в Малайзии, на островах Суматра и Явава, в Кашгаре. В некоторых этих странах наши миссионеры находятся в плену, в некоторых странах они работают, а некоторые миссионерские центры временно пришлось закрыть из-за начавшейся Второй мировой войны. То есть нет ни одного народа этого мира, который не знал бы Ахмадийскую общину как растущий поток, движущийся к их странам. И правительство ощущает ее влияние. Более того, некоторые правительства пытаются остановить его. Хазур поясняет, и это относится не только к тому времени, но и продолжается и в наше время. Когда наш миссионер поехал в Россию в 20-х годах прошлого века, его сильно били, и он был длительное время находился в тюрьме, но поскольку это было обещание Всевышнего Бога, Всевышним Богом было дано обещание, что Он будет развивать эту общину, и посредством меня Он сделает имя Обетованного Мессии мир ему известным во всех уголках мира, поэтому Он по своей милости донес благовестие Ахмадията до всех этих стран. Более того, в некоторых странах уже существуют большие общины. Разные части пророчества об обетованном реформаторе великолепным образом исполнились и продолжают исполняться снова и снова. И они являют истинность Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и они возвышают достоинство святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и ислама. Пусть Всевышний Аллах всегда изливает на нас дождь своего милосердия и дарует нам возможность выполнять свои обязанности. После пятничной проповеди и молитвы Аср я совершу погребальную молитву в отсутствии покойного по уважаемому господину Мауляне Мухаммаду Сыдыку Шахиду Гурдаспури, миссионеру общины. Он был сыном уважаемого господина Мия Карамдина,
Он умер в возрасте 87 лет, 15 февраля 2015 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Ему посчастливилось в течение 60 лет служить общине в различных странах и на разных должностях в центрах общины. Вся его жизнь была наполнена религиозным служением, постоянным усердием, а также проповедованием и повиновением халифату. Пока здоровье позволяло ему, он был активен в религиозных делах. Некоторое время назад он был парализован и по причине этой болезни был прикован к кровати. Он родился 31 октября 28 года в Лудхи-Нангале, Батала, Индия. В 14 году Всевышний Аллах даровал ему возможность принести обет верности на руке первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. После окончания начальной школы в 40 году господин Маулви поступил в Ахмадийской медресе в Кадьяне. По милости Всевышнего Аллаха он был отличным студентом, и в своем классе он занимал первые и вторые места. После окончания Ахмадийского медресе в 47 году он поступил в Ахмадийский университет. Во время своего обучения в Ахмадийском университете он успешно сдал экзамены и в 50 году поступил в учебное заведение Джамиатуль Мубаширин. В 52 году он успешно сдал экзамены и получил диплом проповедника. В начале своей миссионерской деятельности он впервые из Рабвы был направлен в Сьерра-Леоне, Западная Африка. 23 октября 1952 года из порта Карачи он отправился в Лондон, и после месячного пребывания в Лондоне в декабре месяце на корабле он отправился в Сьерра-Леоне. После завершения 4-летнего пребывания в этой стране, 19 октября 1956 года он вернулся назад в Пакистан. В течение 3 лет он служил в центральных органах общины. После этого в декабре 1959 года он был вновь отправлен в Сьерра-Леоне и в качестве главы местной общины и руководителя миссионеров. Он служил в общине на этих должностях до 1962 года. Затем, 15 января 1966 года, он прибыл в Агру, Гану, и почти 2 года служил в общине на посту директора Ахмадийского миссионерского колледжа. В июле 1968 года он в 3-й раз был назначен миссионером в Сьерра-Леоне. Он служил там в качестве главы местной общины и руководителя миссионеров до 24 мая 1972 года. 31 июля 1973 года он был отправлен в США. Всевышний Аллах даровал ему возможность в течение 4 лет служить в общине США. Он находился в Сьерра-Леоне во время первого визита в Африку 3-го халифа обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха. В Пакистане он имел честь служить общине на разных должностях. Он был очень покорным, искренним, скромным, трудолюбивым, молчаливым служителем. Он был очень прост по своей природе, обладал глубокими знаниями и умел хорошо писать. Посредством своего знания, опыта и наблюдений он приносил пользу членам общины написанием статей в газете «Аль-Фазл». Время от времени его статьи украшали газету «Аль-Фазл». 3-й халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, во время своего визита в Западную Африку сказал о некоторых миссионерах, что они достигли степени пребывания в саду блаженства. Одним из этих миссионеров был он. Он заключил брак с госпожой Аматуль-Маджид, дочерью господина Халила Ахмада из Голбазара. Она во всех делах помогала своему мужу в духе посвящения. Всевышний Аллах даровал ему 5 сыновей и 2 дочерей. Все они имеют своих детей. Одна из его дочерей вышла замуж за миссионера общины господина Максуда Ахмада Камара. Один из его сыновей, господин Мухаммад Саид Халид, работает миссионером общины в США. Господин Мухаммад Саид Халид пишет: «Мой уважаемый отец был очень покорным и искренним служителем общины. Он был аскетичным, богобоязненным и во всем полагающимся на Боге». Далее он написал: «Когда я достиг совершеннолетия, я заметил 2 его отличительные черты жизни. Первое – это большая привязанность к богослужению, то есть совершение обязанностей по отношению ко Всевышнему Аллаху. Второе – служение своей религии, а также искренность и преданность системе общины. В любой ситуации он старался совершать молитвы в мечети. Последние годы своей жизни из-за болезни коленей он не мог ходить пешком, а также не мог ездить на велосипеде. Мне было поручено привозить своего отца в мечеть Нусрат-Джахан на автомобиле. Иногда, если я по какой-то причине опаздывал, он сердился и строго говорил, что потерял свою молитву. Он совершал молитву дахаджуд в порядке обязательной молитвы. Он никогда не пропускал ее. Он не пропускал ее даже тогда, когда приезжал усталым из поездки. Его сын говорил: «Я заметил, что его молитвенное состояние было подобно кипящему котлу». Он всегда заботился о молитве своих детей. Он был строг со своими детьми относительно совершения коллективной молитвы. Его сын, господин Мухаммад Саид Халид, миссионер общины, пишет: «В 2010 году я был назначен миссионером США. Поскольку в то время я служил своему отцу, я переживал о нем и сказал ему о том, что хочу принести свои извинения халифу времени, чтобы он не отправил меня в США. Он сказал: «Тебе ни в коем случае нельзя это делать, ибо ты являешься тем, кто посвятил себя Всевышнему Аллаху. Поэтому ты должен ехать». Далее он пишет: «Он был сильно влюблен в халифат.
Он старался исполнить каждое наставление имама времени, услышанное им в его проповедях. Этому он учил и нас. Во всем он опирался на Всевышнего Аллаха. Далее он сказал: однажды из США приехал мой старший брат. Он узнал о том, что из-за отсутствия денег была не выполнена какая-то семейная нужда. Мой брат обратился к отцу и сказал: «Почему вы ничего не сказали мне об этом?» Он посадил его рядом с собой и сказал: «Если мне и надо было просить денег, я мог попросить их у своего Бога, но я не буду просить их у тебя. Если ты желаешь помочь мне и своей семье, помогай нам по своей возможности». Один из его сыновей работает инженером в США. Он пишет: «Я получил диплом инженера в Лахоре и подал документы для получения визы и поступления в один из университетов США. Однако при получении визы возникли некоторые трудности. Уже приближалось время начала учебы в университете, и я очень беспокоился об этом. В это время мой отец находился в Африке. Я написал ему письмо с просьбой помолиться за меня. Я еще находился в Лахоре, и однажды утром я подумал о том, что я должен ехать в консульство США. Я приехал туда, и американский консул сказал мне: «Как ты оказался здесь, ведь ты еще не сдал тесты?» Я подробно рассказал ему о своем поступлении в университет и что скоро там начнутся занятия. Я сказал ему, что если бы я не был достоин, университет не принял бы меня. После этого американский консул сказал мне подождать. Спустя полчаса он открыл мне визу. Когда я приехал в Рабу, там меня ждало письмо отца, оно было написано 10-12 дней назад. В нем было написано о том, чтобы он молился Богу, и Бог сообщил ему о том, что моя виза будет открыта. Его зять, также являющийся миссионером общины, пишет: он был убежден в силе мольбы. Когда он собирался уезжать из Сьерра-Леоне и передал свои обязанности господину Халилу Ахмад Мубаширу, он спросил его: что мне делать в трудной ситуации и каким образом заботиться об общине? Расскажите, как вы заботитесь о ней? Он сказал только одну вещь: когда бы ни создавалась сложная ситуация, я закрывал за собой дверь и оставался один на один с Богом. Обетованный Мессия мир ему говорил именно об этом. Это и есть средство выхода из каждой трудной ситуации. Господин Маджид Сиалкоти пишет: он был строг с теми миссионерами, которые проявляли лень. Однако он очень сильно заботился о них и любил их. Во время своих поездок он тратил свои собственные средства. Даже если он питался сухой рыбой или сухими орехами, он не перекладывал свои расходы на общину. Господин Ханиф Камар, миссионер общины, пишет: когда я приехал в Сьерра-Леоне и узнал о жизни первых миссионеров, я часто встречался с одним из наших африканских мусульман Ахмади, господином Салманом Мацари. Когда я спросил его о господине Мальви, он ответил, что он был подобен ангелу. Поистине, мнение нашего африканского брата является правдивым. Он обладал всеми качествами ангела. Пусть Всевышний Аллах всегда дарует нам тех людей, которые посвящают своей жизни Всевышнему Аллаху. Господин Мальви Садык был полностью полагающимся на Всевышнего Аллаха. Он был всегда доволен Всевышним Аллахом. Пусть Всевышний Аллах возвысит степень и достоинство покойного и приблизит его к своим возлюбленным. Пусть Он создаст преданность в его детях, чтобы они всегда были искренними с общиной и с институтом халифата, особенно его зять и сын, которые посвятили своей жизни служению Всевышнему Аллаху. Пусть Всевышний Аллах дарует им возможность с преданностью выполнить свои обещания посвящения согласно желанию уважаемого Мауляны Мухаммада Садыка. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله